Время, когда новый каток в Эжве пустует, здесь называют мертвым. Затишье каждый день до полудня. На Сыктывкарской арене такого не бывает. Там все расписано по минутам. Занимаются и бюджетные группы, и коммерческие. Детей настолько много, что часть воспитанников даже поменяла свою спортивную прописку с Сыктывкарской на Эжвинскую. Когда ввели Эжвинский каток, мы несколько групп перевели из города сюда. Дети у нас выезжают организованно на автобусе, где занимаются, им дали лучшие условия. То есть здесь даже в ледовое времени стало больше условий. Тут есть сауны, раздевалки более комфортные для детей. Действительно разгрузилось маленько. А вот в Эжве пока не могут набрать детей даже на бесплатные занятия по фигурному катанию и хоккею. Вакантны почти 30 мест. В поисках воспитанников тренеры ходят по школам, на катке проводят специальные акции для юных эжвинцев и их родителей. Это задача тренеров, руководителей спортивной школы и управления. Это общая задача популяризация физической культуры и спорта, привлечение к занятиям регулярным физической культурой и спортом. Поэтому мы все вместе работаем над этой задачей. Чтобы ледовый каток не простаивал, руководство учреждения привлекает арендаторов. Это и местные предприятия, и профессиональные команды. К примеру, уже в апреле свои тренировки здесь будет проводить сыктывкарский строитель. Большие деньги на этом школа, конечно, не зарабатывает, но здесь рады любому доходу. Ведь часть коммунальных расходов ДЮСШ оплачивает самостоятельно. Благо, этот объект построили по последнему слову энергосбережения. На данном объекте у нас автономная газовая котельная, что, соответственно, снижает уровень затрат на то же самое отопление, горячую воду. Плюс освещение во всех помещениях, в том числе и над ледовой ареной, уже выполнен светодиодный вариант. Денежный вопрос пугает и многих родителей, уверены тренеры. И фигурное катание, и хоккей считаются дорогими видами спорта. А потому мамы и папы должны быть готовы к тому, что в семейном бюджете появится дополнительная строка расходов. В успехи своих будущих олимпийцев придется вкладываться. Виктория Палкина, Василий Янин, телеканал Юрган, Сыктывкар.